Всех рад вас видеть в здравии, в хорошем настроении. Хочу пожелать вам в новом году щедрых кандидатов в депутаты, освоения больших рекламных бюджетов, ну и улучшение ваших всех финансовых состояний. И все, все стало хорошо. Главное, чтобы все были здоровы и с таким же хорошим настроением мы прошли эти выборы и уже встретились, скажем, в конце года и поделились какими-то впечатлениями прошедшего года. Когда мы с вами видели в последний раз, мы говорили о прогнозах и о проектах, поскольку еще не было утвержденного закона о выборе народа депутата в Украине. А теперь он уже есть, и я хотел бы для начала, скажем, небольшой экскурс а, провести по закону, для того, чтобы мы договорились о терминах, что мы обсуждаем, о чем мы говорим. А, как вы все знаете, в прошлом году впервые за год до выборов, чуть меньше, чем за год до выборов, а Верховный проголосовал закон про выбора народного депутата Украины. Он был воспринят очень неоднозначно. В принципе, я думаю, что когда обсуждали и были первые отзывы о его уже принятом варианте закона, скажем, у некоторых специалистов, журналистов и политиков возложили эмоции.